Сочи – курортный город, расположенный на Черноморском побережье Краснодарского края. Летом вас ожидает теплое море, пляжи, жаркое солнце и буйство субтропической растительности. Зимой Сочи удивляет своими контрастами. На побережье может быть очень тепло и зелено. В то же время в районе Красной Поляны горные склоны покрывают снег, и туристы катаются на лыжах. Природа в этом городе поистине уникальна. Не стоит забывать, что Сочи – это родина зимних Олимпийских игр 2014, место проведения Гран-при Формулы-1, а также площадка проведения всероссийских кинофестивалей и событий мирового уровня. Таким образом, город Сочи можно смело назвать комфортным местом для проживания. Фрукты – это масштабный проект от строительной компании «Неометрия», расположенный в курортном городе Сочи. Комплекс расположился на площади 10 гектаров и состоит из 9-12-этажных домов и наземного паркинга. Каждый корпус имеет фруктовое название: виноградный, гранатовый, персиковый, абрикосовый, яблочный, апельсиновый, сливовый, лимонный и черничный. Комплекс находится в престижном районе на пересечении улиц Таврической и Акации. До моря на машине 5 минут. В 7 минутах езды расположен Олимпийский парк со стадионами, гоночными трассами, парком развлечений Сочи Парк и знаменитой Олимпийской набережной, протяженность которой 7 километров. В окружении комплекса есть вся социальная инфраструктура: школа, детский сад, медицинский центр, магазины, рынок, торговый центр, кафе и рестораны. Рядом с комплексом есть 2 остановки общественного транспорта, а также удобные выезды в сторону Красной Поляны, Сочи и Абхазии. То представьте, общий размер земельного участка 10 гектар. Площадь застройки составляет чуть более 1,5 гектар. Именно столько же компания «Неометрия» выделила на оснащение детских и спортивных площадок. Но и это не самое интересное. 4 гектара занимает общий объем зеленой зоны для отдыха. Это уникальный проект, призванный придать статусность району и его жителям. Еще одно важное отличие ЖК «Фрукты» – большой выбор планировок, которые подойдут как для сдачи в аренду, так и для жизни. Предусмотрены 1-, 2- и 3-комнатные квартиры, в каждой из которых можно легко обустроить комфортное пространство в соответствии со своими пожеланиями. Это обусловлено правильной геометрией комнат, их шириной от 3 метров, эргономичными санузлами, кладовыми, гардеробными помещениями. В ЖК «Фрукты» каждый сможет подобрать планировку по душе.